Доброго дня, ви дивитесь телеканал Соціальна країна а також Чорноморську телерадіокомпанію» у студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про а, кредити, що з ними робити: кредити у валюті і у кредити у гривнях. А, в студії у нас Віктор Іванов це юрист. Добрий день. Добрий день. А, і будемо так ну, говорити, щоб… Даже и ведущие все понял, всю терминологию и все, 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 все. Я узнал: вот одна из предпоследних новостей о том, что Нацбанк решил перевести валютные ипотечные кредиты в гривню по курсу 8, практически ну 7,99 гривен за доллар. Я, как понимаю, эту новость, теперь, если я брал кредит в валюте, Допустим, на покупку автомобиля, то теперь я буду уже не по 16, 18 или 20 гривен отдавать за доллар, а по 8, и для меня это очень удобно. Так ли это на самом деле? Да, на самом деле Национальный банк выработал такую норму, однако существует еще, эта норма еще достаточно сырая, потому что не определены механизмы перехода, не определены механизмы для коммерческих банков, равно и перехода депозитов в гривну, и поэтому сейчас эта пока норма носит только рекомендательный характер для банков. Обязательно такой позиции сейчас пока еще, к сожалению, нет. То есть банк может согласиться и сказать, да, что да, мы переводим. Или не согласиться. Мы, верно. Нет, мы не согласны. Абсолютно верно. А, сейчас появились новости о том, что некоторые банки заканчивают с минусом. Это означает то, что банк банкрот. Или что это значит для меня, если, допустим, у меня там депозит или у меня там кредит в этом банке? Я вот вижу новость, там, допустим, на там, Finance. .ua. Банк такой-то, такой-то. Закончил там там в 26 миллиардов гривен там с минусом э, это этот год что это значит Собственно говоря, для банковской системы это достаточно, достаточно простой показатель, как для любого коммерческого предприятия. Существуют моменты прибыли, моменты убытков. На сегодняшний день минус обозначает точно так же, как всегда это обозначает убыточную деятельность. Она может быть связана с абсолютно объективными или субъективными причинами, но в то же самое время она пока еще не несет никакой смысловой нагрузки по поводу, стоит ли забирать депозиты, либо стоит ли, наоборот, получать кредиты пока это достаточно стандартная деятельность, все зависит от той политики, которую банк будет проводить в будущем по поводу наполнения наполнения банка свободными средствами. ну собственно здесь это достаточно стандартная стандартная информация минус или плюс, но в данном случае все зависит от политики именно учредителей. Угу. то есть у меня это как бы вот если у меня там депозит или у меня кредит, то это как бы меня не сильно вообще там должно тревожить. существует так называемый понятие обязательств существует обязательства банка перед перед клиентом те которые деньги банк взял и он должен вернуть соответствующими процентами независимо от того закончил ли он с минусом он изыщет эти средства для того чтобы рассчитаться либо же эти возврат этих средств гарантирует фонд гарантирования вкладов либо же существуют точно такие же обязательства у физического лица перед перед банком по поводу кредита. Необходимо в любом случае все кредиты э, гасить, все кредиты закрывать. Единственный вопрос на условиях тех, которых э, будут э, обоюдо э, выгодными для банка и для клиента. Uh -huh. а, в связи с тем, что у нас в стране, говоря языком, наверное, подписание вот всех этих договоров, форс-мажор. А у нас есть две области, в которых уже объявлено чрезвычайное положение. А страна на грани введения военного положения или не введения военного положения. А могут ли быть в в договоре по поводу кредита, допустим, пересмотрены мои обязательства. Да? То есть я могу сказать, что ну, вот у меня там нет денег, я потерял работу, я уволен, меня призывают в зону АТО, я сейчас уезжаю. Давайте там на год пересмотрим мои обязательства. Дело в том, что любые договорные взаимоотношения они подразумевают интересы участия двух сторон в процессе, поэтому даже несмотря на наличие введения положения военного либо нет, обязательно как только у вас отсутствует возможность выполнять свои обязательства перед банком, необходимо банк поставить в известность об этом официальным образом необходимо поставить в известность и в дальнейшем в любом случае с банком договариваться о тех моментах реструктуризации задолженности продления во времени либо уменьшение дисконтирования как-то суммы задолженности для того чтобы это было удобно опять-таки обоим сторонам необходимо обращаться в банк писать заявление о возможности погашения своих обязательств в будущем возможно приостановление действия приостановление начисления штрафных санкций либо процентов вот то есть Обе стороны должны участвовать в этом процессе. Необходимо, как только возникает этот проблем, ни в коем случае не прятать голову э, в песок. Необходимо сразу э, вступать в взаимоотношения с банком. И чем быстрее, тем лучше. А, термин прозвучал дисконтирование, то есть это снижение, да? Абсолютно точно. Это уменьшение э, требований э, второй стороны перед первой. Mm -hmm. То есть, иначе говоря, банк имеет возможность приостановить э, начисление каких-либо процентов, либо уменьшение, э, уменьшение суммы требования. А, вся вот эта вот, ну вот эти вот договора, на стороне банков там же юристы, и они очень умные, пишут такие документы, которые можно еще и как-то вот трак трактовать. А я, как вот мне защититься и как правильно подать все эти документы с просьбой о том, чтобы не начислялись штрафные санкции, что вот это, вот это, и вот такие у меня есть причины? с одной стороны, существует, опять-таки, здесь два варианта выхода из ситуации. С одной стороны, основываясь на собственном опыте, можно написать заявление, которое будет рассмотрено независимо от формы подачи этого заявления, либо от тех документов, которые вы предоставите. Далее банк, если будет на то необходимо, банк попросит предоставить еще дополнительно те документы, которые подтверждают ухудшение финансового состояния, либо любые условия, те, которые вы опишете в заявлении, либо же второй вопрос, второй вариант, обратиться к юристам, которые подскажут, помогут написать заявление или же помогут э, уменьшить эти требования э, на основе тех э, обстоятельств, которые у вас случились в жизни. А, мы обратились не в банк, мы обратились э, к жителям города Киева с одним вопросом, э, на что бы вы сейчас в такое вот время э, достаточно военное и тревожное взяли бы кредит. И вот э, наши потенциальные телезрители нам ответили. Давайте посмотрим. Какие вот кредиты бы вы взяли и какая должна быть ставка? Кредиты стала? не беру вообще потребительские. Я против кредитов потребительских, у меня чисто кредитная история. Почему? Ну так вот, не вижу смысла. Кредит можно брать, если не ты его отдаешь, либо если для развития бизнеса. Тогда кредит этот, он будет целесообразен. Так он не имеет смысла. Угу. Кредит на мобильный телефон это не вариант. А может вас процентные ставки не устраивают? Процентные ставки в Украине вообще очень огромные, учитывая риски в бизнесе. Как бы Европа предлагает 3-4%, поэтому как бы, это очень большие проценты. Mm -hmm. А вот какие тогда кредиты вы, вы взяли бы, и берете ли вы кредиты, и какие процентные ставки у вас бы устраивали? Я всю жизнь жил по одному правилу. Берешь чужие на время, отдаешь свои навсегда. Mm -hmm. Поэтому я никогда не пользовался кредитами, никогда не пользовался услугами. Я скажу, человек, если рассчитывает сам на себя, а mm -hmm. не ищет никаких хитрых ходов всего остального, я имею в виду личные, так бытовые потребления, имеется в виду бизнес, бизнес без кредита не может существовать, это я бы особенно большой бизнес, то каждый должен нести свою личную ответственность. Если он не несет личной ответственность, то кто ему, как говорится, доктор, да? Значит, государство не должно, я считаю, принимать ответственность за личные, так сказать, ну, принятые решения своих граждан, даже граждан. Если ты брал валютный кредит в свое время в связи с тем, что в нем была маленькая кредитная ставка, а гривневый был большой кредитной ставкой. Вот. И при этом, при этом в стране существует хождение государственной только национальной валюты. Но почему теперь государство должно отвечать за твой валютный кредит? Почему ты теперь требуешь курс 5 на 5, там, или 8 на 9, там, сколько какая разница? Угу. Это ваше личное решение, блядь. Хотя государство, конечно, должно принести какие-нибудь, создать меры для того, чтобы как-то послабить или как бы уменьшить эти влияние этих вещей потому что тоже как бы своих граждан бросить на производные. Ну, например, мы могла бы, по крайней мере, рассказывать гражданам своим, почему и к чему может привести дальнейшие вещи. Нет, я не беру Почему? Мне достаточно того, что я имею, я не хочу связываться с кредитами. Я лучше одолжу знакомых и отдам А, а если бы ниже были процентные ставки, вы бы брали? Я бы брала. Я бы брала, и чтобы я была уверена в банке. И Уверена была ну, ситуация в стране. Сейчас это, мне кажется, опасно. Кредиты вы берете? Нет, к сожалению, нет. Но я считаю, что если ты знаешь, на что рассчитываешь, то ты знаешь, что это вернешь. То, да, это хорошо. Но да, ты можешь как бы знать, что у тебя все будет хорошо. А как просто знать, брать кредиты, и ты потом можешь не выплатить, то я считаю, что это не несомразно. Со знакомыми хорошо, да, не имей 100 рублей, а имей лучше 100 друзей, у которых можно будет потом занять и, и вот как у меня друг там 100 рублей занял и так до сих пор не вернул, и чувствует себя вот нормально, и не стоять никаких и документов, и реструктуризация не нужна, и процентная ставка была не учтена, в общем, все хорошо. А, все говорят о процентной ставке, но у нас и на депозиты э, высокие процентные ставки. Если сравнивать, допустим, с Европой, там кредит э, 3-4 процента, да? Отдает. На сегодняшний день порядка 7 процентов. 7 процентов. Но и депозит, если я в банк, в европейский какой-нибудь, заношу свои деньги, то там тоже небольшая не, не такая. Конечно. Собственно говоря, значит, это все объясняет достаточно элементарный вопрос стабильности. Стабильность системы она определяет и величину ставки, ставки как кредитов, так и, так и депозитов. К сожалению, на сегодняшний день наше государство находится действительно в состоянии не, не очень, будем говорить, Э, стабильным, но в то же самое время это еще не, совершенно не значит о том, что э, необходимо отказаться от таких продуктов, как, так, как депозит, так и кредит. Существует просто э, тот баланс между депозитом и кредитом, который население для себя выбирает, то ли ему кредитоваться, то ли вкладывать депозит. Это все. А на самом деле сейчас существует такая проблема выплат, вот, что вот люди вот, как там говорят, вот набрались кредитов, а сейчас не могут э, рассчитаться. Или есть просто какая-то такая вот, э, ну, информационный повод и вот нагнетание просто Просто вот э, обстановки еще и на этом фронте. Э, дело в том, что э, существует понятие кредитной зависимости. Это понятие даже больше, наверное, из разряда психологии, нежели юриспруденции. Человек, который получил единожды кредит, он получит кредит второй раз, получит кредиты третий раз. И если лояльная банковская система лояльна она к этому заемщику, то эти кредиты могут повторяться неоднократно и суммы будут увеличиваться. Есть люди, которые попадают в достаточно серьезную кредитную зависимость, несмотря на низкую заработную плату. Сейчас долги могут быть за, 100 тысяч гривен, за 200 тысяч гривен. При заработной плате 3-4 тысячи гривен. А как это получается, я не могу понять. Я взял кредит на телефон, да выплатил его. Потом банк мне присылает смс -ку. Вы победитель акции, мы предоставляем вам кредит на 15 тысяч гривен. Человек смотрит, у него вроде окна не поменяно. Да? Поменял окна, выплатил кредит. Потом там мы вам, там вы выиграли, как в этом в мультфильме, по-моему, про трех богатырей. Да. да. Ну, в общем, на 50 тысяч. Вот это имеется в виду кредитная зависимость. Не совсем так. Кредитная зависимость это опять обстоятельства. Обстоятельства, которые подталкивают человека взять эти деньги, взять на действительно реальную какую-то необходимость, реальную нужду. Далее, для того, чтобы выплатить проценты и погасить этот кредит, необходимо при отсутствии дополнительных доходов, необходимо брать следующий кредит. И таким образом люди попадают в эту кредитную зависимость, имея до 10-15% кредитов единомоментно. А законодательство это как-то разрешает, да, я могу взять сколько угодно количество кредитов. Нет никакого ограничения. Банк не проверяет, есть ли у меня кредиты и обязательства перед другими банками. Я могу вот в 10 банков зайти, так просто взять кредит? существует такая практика на самом деле. Да, до тех пор, пока банк вам доверяет, он будет давать кредиты. Существует это не просто потому, что там у вас позволяет заработная плата, а точно таким же практическим уровнем. Если вы гасите эту задолженность, то, естественно, доверие вам присутствует. И из чего вы гасите эту задолженность? То ли из кредитов, то ли из депозитов. На сегодняшний день банки не совсем, скажем так, готовы к тому, чтобы мониторить полностью ситуацию по клиенту и определяется все этими рисками банков, которые они несут при выдаче этих денег. Да, на какой-то момент наступает коллапс, наступает время чека, когда человек не может выплачивать вообще ни единой копейки, но в то же самое время банк уже, уже внес туда определенную сумму денег. Честно сказать, любой банк еще до того, как он внесет эти все деньги, он на мелких кредитах заработает на вас же больше, uh -huh. вот. но это, это не исключает того, что человек попав в эту психологическую зависимость, от, э, психологическую и физическую зависимость от кредитов, он будет набираться их до тех пор, пока все-таки этот коллапс не наступит. Коллапс наступил, я не могу теперь заплатить ни копейки и э, по классике мое дело передается коллекторам. И тогда уже как бы, мне не из банка там звонят, погасите свою задолженность, а некая компания, э, зачастую я даже не знаю, где они находятся. Насколько вот правомерные действия коллекторов в нашей стране? На самом деле действительно существует такой институт коллекторов, в который выработался не столько законодательно, сколько сам рынок создал этот институт. Банки, не имея механизмов востребования этих денег, и опять учитывая несовершенность исполнительной службы, создавали дополнительную структуру по поводу взыскания задолженностей с физических лиц, так называемый этот институт коллекторов, коллекторские организации. Они не обозначены, не определены, их действия законодательно четко. То есть они действуют от имени банков и по поручению банков. Это все достаточно прозрачно, но в то же самое время оно разрешено. И, извините, разрешены. то есть нигде нет такого закона о коллекторской службе? Нет. То есть они вне закона? Нельзя сказать о том, что они вне закона. Они действуют по поручению банков. И их целью является взыскание этих денег. Стоп. Сейчас. Тогда вот, получается, меня останавливает на э -э дороге э -э некий человек в форме и говорит, я действую по поручению ГАИ. Вы нарушили это самое, вот, пожалуйста, квитанция, оплатите штраф. Я же его просто, грубо говоря, э -э говорю ему до свидания и уезжаю. То есть то же самое и коллекторы делают. И какая-то структура, которая законодательно нигде не утверждена, она говорит, что теперь вот давай ты мне будешь отдавать деньги. Это напоминает 90-е, да, наверное. Вот мы тебя крышевали, а теперь мы тебя не крышуем. Теперь будет э, э, Виктор крышевать. Вот Виктору отдавай деньги. Все, все на самом деле почти так, но единственное, что эта служба направлена на то, чтобы не, не забирать деньги себе, а передавать эти деньги в банк. То есть эта служба направлена на то, чтобы стимулировать, э, стимулировать должника отдать эти деньги банку. А какие у них есть стимулы, там, горячие утюги, то есть вот какие рычаги, если по закону их вообще нет, вот как они могут стимулировать меня, кроме как э, телефонного звонка? Я был связан с коллекторами, потому что э, кто-то оставил телефон домашний, э, вот, квартиры, которую мы приобрели, и коллекторы звонили где-то года 3-4-5. Я говорю, придите, посмотрите, этого человек здесь не живет. Придите с нарядом милиции. Все, проверьте и больше не звоните, они не приходят. Я приглашал их просто, вот давайте там встретимся. Да, на самом деле, значит, коллекторская служба это такое нечто, понятие аморфное, поскольку их все сейчас действия сводятся в основном к психологическому давлению. Может быть совершенно различный текст, который они говорят, может быть достаточно большой наплыв звонков с совершенно различными угрозами и совершенно различными требованиями. В это же самое время те, те заемные которые действительно имеют эти долги, они, как правило, поддаются на это, на это действие. Это и есть задача коллекторов. Но, однако же, не, есть необходимость не прятать голову в песок и необходимо однозначно давать э, вежливый, но в то же самое время, отпор этой коллекторской службе. О том, что как только коллекторы предъявят свои требования, то есть, иначе говоря, представиться должен, должен человек, который перезванивает, должен представиться, представить название организации, которую представляет, кредит, по которому он обращается к вам, и все, все собственно говоря, сообщить все необходимые данные. После этого необходимо довести диалог. Да, существуют моменты как угроз в эти, эти звонки. Я бы рекомендовал записывать все-таки на какие-то диктофоны, какие-то устройства, для того, чтобы можно было предъявить э, в случае там, на, наступления, наступления форс-мажорной ситуации, для того, чтобы можно было предъявить Этим же коллектором или для, для, для определения в суде. А получается, что банк передает мои э, персональные данные, да, номер там, договора, сумму кредита. И наверняка а, в этом же, вот когда банк проверяет меня, он говорит: а есть ли у вас автомобиль, а есть ли у вас квартира, эти все данные у банка есть. Получается, этим владеет эта информация уже владеет какая-то компания кол коллекторов, которая знает, есть ли у меня автомобиль, где я живу, прописка. То есть э, это не нарушение закона. С одной стороны, да. Вернее, я скажу. У нас так. интересные законы, вот их, с одной да. стороны, можно нарушать, а с другой стороны, Абсолютно нет. Абсолютно точно, но в то же самое время есть, есть некие моменты. Необходимо очень тщательно придерживаться всех требований при, при получении кредита, как и при выдаче кредита. То есть четко, четко понимать те документы, которые подписываешь, когда получаешь кредит. Как правило, банки предлагают подписать момент по поводу «я разрешаю предоставлять информацию о заемщике третьим лицам». Вот. То есть это и вот снимает это разрешение ответственность. Да, снимает ответственность банка. Обратились мы еще раз к жителям города Киева и спросили, как они вообще вот, относятся к действиям коллекторов. Я думаю, что там все нецензурные слова редактора успели запикать, поэтому мы услышим только то, что можем слышать по телевидению. Слушаем. Авторским фирмам, которые вот кредиты выбивают, реально достали. Пускай они звонят, а если, ну, то есть, нужно, я понимаю, тоже нужно находить какие-то способы выбивания долгов, но когда звонят, а ты не относишься даже к этой проблеме, то просто достали. А почему вам звонят? Ну, просто номер мой, допустим, плюс. случайно оказался у них, как бывает при личных случаях. Ну, наверное, не я так. Же понимаю, это, надо... Ну, неправильно делают или нет? И почему? А это вопрос неоднозначный. Вы не можете просто так сказать, что это. правильно или нет. Это надо рассматривать в контексте. Ну, я считаю, что это фирмы, которые, наверное, не нужны. Что этим должна заниматься сама или организация, или обращаться в суд. Для этого есть судебные исполнители, которые должны этим заниматься. Плохое отношения. Почему? Потому что гай, А вы сталкивались с таким? Нет, конечно. Коллекторские фирмы, которые кредиты выбивают. Но самое главное, чтобы эти кредиты потом мы могли отдать, верно. Вот. А остальное, в принципе, почему? Хорошо. И вот хорошо вроде бы так сказали, есть же исполнительная служба, да, есть суд. Почему банк не может подать в суд? Я вот дальше процедуры просто не знаю, вы поправьте меня. Если я не отдаю долг там год, два, три, четыре, банк понимает, что все там я там не смогу ничего с ним сделать, а он передает документы в исполнительную службу, ко мне приходит судебный пристав, да, и забирает часть моего моей, что это, в, в телевизор, да, там, допустим, вот и Имущество. все, да, и, часть имущества в, и списывает весь этот долг. Почему эта система не работает? На самом деле, да, существует э, институт э, исполнительной службы. Вот, э, правильно называется исполнительная служба, потому что институт судебных приставов, к сожалению, сейчас отсутствует. Э, возможно, наличие его решило бы эту проблему с коллекторскими службами. Э, в это же самое время все, вся исполнительная служба, она ограничена, опять-таки, полномочиями теми же самыми законодательными нормами которые которые дают возможность разгуляться и коллекторам таким образом действительно банк если заемщик не возвращает деньги должен обратиться в суд это логично это правильно это обозначено в договоре как только банк получает решение суда он это решение суда обращает в исполнительную службу исполнительная служба в классике должна взыскать эти деньги. Но э, процедура взыскания этих денег, она достаточно зыбка. То есть, если на сегодняшний день они пришли ко мне взыскивать э, 10 тысяч гривен, предположим, по решению суда, и на сегодняшний день, если у меня нет никакого имущества, да, действительно, существуют моменты телевизора и так далее, но доказать право, доказать право моего владения этим телевизором практически невозможно. Я могу сказать о том, что этот телевизор я взял у соседей, и все. То есть на этом вся моя ответственность исчерпана. Стоп. То есть так просто сказать, что этот телевизор я взял у соседей, да, и сосед в принципе может подтвердить, если мы с ним в хороших отношениях, да? Д да, я, гипотетически я им... так оно и есть. Вот. То есть таким образом э -э все сводится к тому, что э исполнитель, который пришел э, на, для описания имущества, в какой-то момент он просто понимает о том, что у человека нет ничего, кроме там, наси насильных вещей, и все. То есть взыскивать нечего. Таким образом он пишет, э, пишет бумагу о том, что его действия выполнены, то есть взыскивать нечего. Банк остается с носом. Куда идти банку? Естественно, к коллекторам. А... Сейчас. Человек, прежде чем брать кредит, он должен подтвердить свою вот эту финансовую состоятельность, да, или как-то там формулировка есть такая, финансовую ну, платежеспособность. Да. Он подтверждает справками с места работы, что у него такая-то зарплата, что у него есть квартира, что у него есть машина. То есть, ну, мы тоже там брали там с семьей кредиты. А потом приходит судебный исполнитель, да, когда я там проштрафился и ничего не выплачиваю. И я говорю, а у меня ничего нет. Вот же документ, когда ты подтверждал, вот у тебя там машина, вот у тебя есть все, и зарплата у тебя там хорошая. Вы знаете, все, все сводится к даже сказать так, к сумме получения кредита. То есть, если эта сумма, та, которую банк может себе позволить предоставить клиенту без каких-либо определенных гарантий возврата этой суммы, то тогда мы находимся вот в вышеописанной ситуации. Если же банк э, предоставляет сумму несколько больше, то он обязательно будет требовать залог. Автомобиль, квартиру, либо поручительство других людей, э, вот. в это же самое время мы э, понимаем о том, что банк сможет взыскать это имущество. Но когда наступает, наступает первый, первый нам пример да, по поводу суммы небольшая, и э, человек не готов квартиру отдать, или у него просто нет что-либо отдать в залог, ну, да, несколько сумм небольших, решают вопрос, Решает вопрос получения э, необходимой суммы в трех банках, но в то же самое время снимают обязательства какие-то материального характера по выплате. И еще раз вернемся вот к такому же трепещущему вопросу. Если я взял кредит в долларах, то есть я могу сейчас как-то договариваться с банком о перерасчете этого кредита в связи с там, повышением курса на курс там, не по 20 за доллар, а хотя бы там, по 16 или по 15. То есть это возможно? Вот в практике такой банки идут навстречу? В практике банки идут навстречу. Сейчас действительно такая ситуация о том, что сейчас спасение утопающих дело и банков и заемщиков. То есть компромисс всегда возможен. Моя рекомендация действительно искать этот компромисс. На любом этапе необходимо искать компромисс и, и, и со стороны банков, и со стороны заемщиков. Дякую, що завітали до нас. Віктор Іванов, юрист, розповідав про кредити, як бути, якщо ви не можете їх сплатити саме зараз через таку ситуацію, яка є в нашій країні. Дякую, що завітали до нас. Дякую вам до телеглядачів на телеканалі Соціальна країна, а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії Ми ще повернемось.